Народ, всем привет! Вы на канале Гаражик 46 и меня зовут Максим. Пригнал ко мне дружок вот такой автомобиль на ремонт. Нива Шевроле. Запчастей приволок. Просто куча. Ну и в связи с этим намечается большой ремонт. Поэтому, если вам интересно, как это все будет ставиться, какие подводные камни есть и что лучше сделать, когда возникают сложности, подписывайтесь на канал. Я буду записывать видео, все вам покажу и расскажу. До новых встреч!